Совсем недавно на прошедшем приеме граждан главе города обращались с жалобами по поводу своих опасений остаться в самый разгар зимы без газа. Это были люди, населяющие самые отдаленные улицы нашего города и новостройки, которых смело можно назвать новоселами. Дело в том, что наш город с каждым днем растет, и коммунальные службы просто не успевают обеспечить горожан всеми коммунальными благами в кратчайшие сроки. В том числе и служба то «Спецгаз». Внутридомового газового оборудования Вдго и беспрерывная поставка газа абонентам города Каспийска. Но на сегодняшний день, как всегда, жалобы людей в тех параметрах, то есть на улицах, где практически нет газопровода. Как их обеспечить? Обеспечить то, что мы говорили до этого, поступающие письма в администрацию города Каспийска с дальним участием. То есть они берут э, трубы, мы делаем работу. И после этой работы или оплачивают, или не оплачивают, это уже другой вопрос. В рамках подготовки к зиме служба «Мубкаспецгаз» завершила проводку крупного газопровода в микрорайоне «Кирпичный». Также по сей день ведется замена устаревших сетей в садоводческих обществах. Установлены новые шкафные пункты. В частном секторе города. Близится к завершению строительства газопровода микрорайоне «Кемпинг». Все это результат кропотливой работы всего коллектива МУП Газ. И сейчас, несмотря на то, что на дворе середина осени, специалисты «Горгаза» будут продолжать свою работу в течение не только осеннего, зимнего сезона, но и всего года. В принципе, именно благодаря такому темпу работы руководителю этой службы удается держать высокую планку. По возможности, то, что мы, допустим, сегодня сделали по по Южному посту, Радищева, Олег Кощева. Вот, много работ сделано. Я, если все это оговаривать, это очень много необходимо будет улиц говорить. Работа не будет стоять ни зимой, ни весьмой, ни летом. Она не стоит. То есть позже, когда летом люди не думают о том, что им нужен газ, естественно, это мало работы. То есть если говорить о работе проводимой, да, она обостряется вот именно вот сейчас. Если мы хотели ставить замерные узлы, то есть счетчики, их было 10-20, допустим, а сегодня, естественно, почти 120. Каждый хочет поставить счетчик, и это берем мы новые дома, то есть многоэтажные дома в квартиры. Там тоже по новой программе ставятся замерные узлы, и поэтому э, вот это очередь у нас может быть больше. Природный газ играет в современном обществе очень важную роль. Он незаменим в быту и в промышленных циклах многих предприятий в сельском хозяйстве и прочих сферах народного хозяйства. Прокладка газопровода – важнейшая строительная отрасль. Заниматься проектированием и монтажом газопровода имеет право лишь та организация, где работают высококвалифицированные бригады. Именно к таким организациям относится и служба Мукасписгаз, «Списгаз», пока единственная в нашем городе, вся деятельность которой сертифицирована и лицензирована контролирующими органами. Айша Камалова, Рабадан Куртаев, Магомед Магомедов, телекомпания ТБС -Каспис».